Hello, everybody. It's Oleg here and our channel QS English Gizik. I'm greeting all of you here and thank you for finding your time to watch this video and a bunch of other videos we have. We've got over 200 videos in our channel, and well, I think it's quite enough to explain grammar of the simplest language in the world. To explain the grammar of the simplest language in the world. Just imagine that. Just listen. Listen to it. Well, some outside noise could be heard. Well, I believe the neighbors are making some renovations out there, just drilling the wall. Drilling ink that makes it progressive. They are drilling the wall, or they are drilling the ceiling, the sin. Maybe they are drilling some floor, I don't know, actually. But most likely it's a wall. Doesn't matter. Okay. Let's come back to our conversation. Today I would like to announce another promotion. It's also regarding individual classes of English. And if you would like to speak this language with no mistakes, the grammar of English in mentality is just what you need. Just some people have already mastered this art of speaking with no mistakes, with no logical mistakes, in accordance with the timeline, related to the timeline. I mean, the timeline is the road we are always on. We are always driving down the road. And we are always connected with the timeline by this moment. And we have the rearview mirror. In the rearview mirror, life is getting clearer. That's why the rearview mirror is going to help us to enable our mind to understand, and not understand only, but realize and comprehend and speak up the constructions we haven't been able to previously. Well, that's why. Well, I'm inviting you to my individual classes. My individual classes are all about the timeline, are all about any kind of events. Well, whatever you do, whatever you have done, whatever you are doing right now, you're listening to this video or you're watching this video, well, you are listening to what I'm saying, or you have already heard something, I have already said something. Well, it all can be trained down the timeline at our classes, at our individual classes. And today, just about the promotion, well, I believe it will be more useful to say it in Russian. Итак, дорогие друзья, всем спасибо за лайки и шеринги нашего видео в social nets, в социальных сетях. Да, и я хотел бы пригласить вас на занятия, индивидуальные занятия английским. Август еще не закончился, мы можем войти буквально в то, что называется fall или autumn, уже с владением английским. Это совсем не трудно. Английский язык имеет очень простую грамматическую структуру, которую часто пробуют вот так вот залить в таблицы какие-то, да, вот такие, они как выпечка, то есть just bakery, когда вот эти вот формочки всякие есть для кексов, маффинов там и так далее, да, и когда все это заполняется, один кекс не видит, что делать другой кекс, потому что у них перегородки между ними, да. Таблица, ну что сделаешь? Таблица, в английском таблица, это нонсенс. Потому что английский, ну, нет легче языка в мире. Английский – это язык с двумя окончаниями. Это ing процесс обозначает, и ed для современных лишь глаголов обозначает такие парадигмы, как сделал в прошлом, там, где нас уже нет, то есть во второй актуальности. И сделанный, ну, где-то там, в зеркале заднего вида, я имею в виду, там, сделанным что-то, да. То есть, и это легко себе представить. Только что, буквально за час, человек из неумения это делать, буквально вот за час научился это делать, и мы уже расширяем какую-то лексическую базу уже, когда маршрутизированные конструкции уже установлены на прочные рельсы, и они гоняют со скоростью 100 000 миль... секунду, уже
Ну, я имею в виду токи, биотоки наши эти, как нейронные связи в нашем мозге. То самое время заполнять это все содержанием, то есть лексикой. Ну, представьте себе, построили бы во всей стране железную дорогу, но поездов бы не было, да. То есть, как бы, тоже лексика нужна, конечно. То есть, да, это дорога бы правильно обслуживалась, как вот я видел одно видео. У нас Олег Карапетян, по-моему, оставлял такой вот переезд. Все аккуратно оформлено, знаки, все чистенько, прорезиненная такая полоса, и слева и справа от этой узкой калейки рельсы заканчиваются. Конечно. Все должно обязательно работать. Ваш английский — это не то, что надо учить. Это то, к чему надо не стремиться, а что надо использовать практически у хвостов гривы, грубо говоря, простите за такое сравнение. Но все надо практически пропускать через себя, через свой головной мозг. То есть, и тогда это станет своим. А вот когда мы смотрим, вот там какой-то там спикер, он говорит, все время говорит, вот мы смотрим, и когда-нибудь выскажемся. У нас есть такое мнение, что когда-нибудь мы насмотримся и так вот заговорим здорово, да. А на наших занятиях вы сможете это сделать легко, непринужденно. Может быть, не так легко, но в силу непривычки. Потому что логика сама английского мышления, она очень простая. То есть нет другой формулы, вот я сейчас скажу вам, да, опять этот секрет, как бы открытый секрет Полишинеля, или как называется. An open secret that the present is always the first form. The past is always the second form. And the future is always will. It's like a flashlight. Not will — это как фонарик, который подсвечивает, that lights up some future action. Но мы еще, кроме реальных действий, имеем какие-то оттенки предположений. То есть мы можем сказать, я бы вот туда пошел. Или я бы имел уже вот пойденным туда уже. То есть, например, я уже съездил бы туда, да, я бы съездил в Новый Орлеан, я потерял свой билет. I would have gone to New Orleans, but I lost my ticket. Вот так. Или мы можем сказать как о будущем, как о мечте какой-то, да? I would go there, I would go to New Orleans, but I've got no ticket. Okay. Да, то есть то, что мы делаем, сделали и сделаем, это реальные события. А есть еще нереальные, то есть, ну, пока еще не ставшие реальностью. То есть такие вещи, как сделать, например, сделать — это тоже нигде. Это где-то там на полянке с телегузиками, слева-справа от нашей дороги времени. Нашего Star Trek такого. То есть, и сделать — to do, да? И еще у нас есть сделанное, которое тоже событием не является. Все говорят сделанный. Ну, да, чувствуется завершенность, поэтому мы иди туда и прибавляем вместо третьей формы. То есть сделанный. Делаю, сделал, сделанный. То есть, делаю обычно, сделал в прошлом, там где-то. И вот то, что мы в зеркале имеем, это сделанный путь, да, проделанный прежде. То есть вот сделанный с двумя N, который также проявляет себя в английском. Очень часто старинные формы заканчиваются на звук N. Я что хочу сказать по всему поводу. У этих вообще конструкции, то есть я есть делающий, я был делающий, я буду делающий, меняется только есть, был и буду. Я же вам говорил, первое, второе и будущее. Да. Просто надо знать, что сказать. We've got to know what to say. We've got all, to know. Each time we've got to know what exactly to choose. What exactly the road we choose. What exactly the road we select out of this number of constructions. Я бы хотел даже их конструкциями называть. Некоторые называют паттернами, какими-то речевыми моделями. В общем, все довольно-таки легко. Вы сможете на моих занятиях буквально ощутить себя драйвером времени практически. То есть, you'll be able to feel the driver. Timeline machine, some timeline car, and you'll be able to say whatever you want. Все, что хотите, сможете сказать. Единственное, что только надо, опять же, понять. За один урок мы овладеем всей грамматикой. Мы овладеем всей грамматикой английского языка, услышьте меня, прочувствуйте. За один урок. За один урок из 60 минут. Это 30 минут, 3 минуты можно вообще отдохнуть и не думать ни о чем. Ничего не запоминать. Мы не будем ничего стараться запоминать. За один урок мы овладеем всей грамматикой. Ну, что значит владеть? Владеть — это еще и привыкнуть, да?
То есть вы поймете английскую грамматику, полностью поймете, абсолютно поймете. То есть я вам объясню такую вот схему, которая просто упростит взгляд на английский. То есть все остальные занятия, сколько бы их ни было, у меня сегодня промоушен для вас, они будут посвящаться привычке. Привычке. Мы должны изъездить все эти маршруты, как водитель, понимаете, вот. Вы сидите сначала за столом, за каким-то you are sitting at the desk, you are sitting and you are listening to what the teacher, как его называют там, speaker, lecturer says from the как бы этот самый from the stage, можно сказать так, да, со сцены. Вот. И этот человек рассказывает вам о том, как все устроено, как здорово. Ну, допустим, вы в плавательную школу пришли, и вам рассказывают, надо вот плавать, рассказывают вам, как надо плавать. И все это происходит на берегу, да. То есть таблицы показывают какие-то там и так далее. Нет, мы уже с первого раза начинаем нырять, делать такие небольшие вот заныривания в английский. То есть мы начинаем делать английский нашим, ну, как бы нашим средством общения, а не целью. Есть цель, к которой мы стремимся. Она всегда за горами где-то, да. И почему-то мы подходим, а горы все никак не приближаются. То есть, да. Потому что горы вроде как тоже отодвигаются, да, земля же крутится. Вот. А мы ее пытаемся крутить в другую сторону. Так вот, что я хочу сказать, что когда вы понимаете каждую конструкцию в своей структуре, цель этой конструкции, то есть цели есть у каждой конструкции. Но когда вы говорите, вы работаете. Когда вы просто слушаете видео, это ничего. Это лекция. Лекция, она не всегда пустая. Вы можете понять для себя это. Вы можете, да, начать там книжки читать, но пока вы не заговорите. Пока вы не заговорите. А я вас тоже научу читать. Это нормально. Пока вы не заговорите, не скажете свои фразы осмысленно и логично. Не так, как вот мы исключительно увлечены привычкой думать по-русски. И мы говорим, я бы сделал это завтра, а почему бы нет? Там, и человек говорит, I would do it tomorrow, why not? А если мы скажем, я бы сделал это вчера, почему бы нет? Да? Почему бы нет? Да. Я бы имел уже сделано это вчера. Если вы так не скажете, то есть я бы имел сейчас в зеркале, да, заднего вида, in the rearview mirror, I would have, я имею. А вот I would have, я бы, I would have. I would have a different picture on this mirror. And it's reflecting what's been done. Она отражает то, что уже побыло сделано. What has been, что уже побыло. What I have done, что я имею уже сделано. Но когда мы говорим, я бы имел другую картинку, я бы имел I would have done in the past. То есть это во многом поможет. Я почему вот часто очень в своих видео лоббирую именно этот pattern, именно эту речевую модель, потому что она помогает вам во многом понять. И как в будущем, к будущему моменту, допустим, я что-то сделаю, да, я сделаю, I will do, я уже сделаю, ну, наш человек берет так, умозаключительно, да, так вот, I will already do, а это ж не английский. Что такое русское слово уже? Это то же самое, что наличие сделанного в английском. Мы говорим, я сделал 500 лет назад, я уже сделал к настоящему моменту. У нас уже это уже, да, уже становится так вот этот прошлый момент, там 500 лет назад, 5 минут назад, расстояние большое, а тут уже, да, уже. Видите, как рука согревает руку практически. Я имею уже, узкий уже, я имею уже сделанным. И сделанным мы забираем просто в третьей колонке старинных глаголов или к первой приколачиваем ed, и все будет окей. То есть каждый, я сейчас говорю об этом спонтанно, то есть, понимаете, у меня нет заготовленного какого-то текста. Я приглашаю вас на индивидуальные занятия, вы поймете английский за один урок, а сделайте его своим, мы будем этому способствовать вместе, это наша общая цель. То есть не я вот так вот возьму и инсталлирую вам английский на ваш головной мозг. Нет. Я просто вам скажу фразу, мы как будто разговариваем все время, разговариваем, и вдруг вы сказали что-то нелогичное, там, типа, I would do it где-то там вчера, да, нет, вчера-то там, нет, а у вас вчера там, нет, там, там, все. Вот так вот все это исправляется.
И мы понимаем, как-то надо... И тогда говорит человек, I would do в будущем, а I would did. Я говорю, нет, подождите, мы на первом уроке с вами договорились, что will и would — это модальные глаголы, то есть режимные глаголы. Они без других глаголов существовать не могут, но они такой вот режим у них включения, они подсвечивают другие глаголы какие-то и дают им оттенок. И вот в этом оттенке предположение в данном случае. I would, it's a superpositional shade of that, having that done. I would have done, да? То есть, I would have первая форма, да. Она позади у нас? Нет. Зеркало всегда впереди. Когда вы на водительском кресле, зеркало всегда впереди. So, the mirror is always in front of you. The mirror is always in front of you. I would have, I have, I would have. Это все настоящее время. Но я бы имел настоящее время вот таким. Но отражающим прошлое. Отражающим, я бы сказал, даже не прошлое, а минувшее. То есть отражающим, я бы сказал, даже не минувшее, а сделанное. Я бы имел сейчас в этом зеркале уже сделанное что-то. То есть довольно-таки быстро люди адаптируются, и у них уже английский язык. Они это, туфта это табличная вся, вот это вот выученная там. А это называется perfect, а это называется continuous, а это называется еще progressive у нас там. Вот вся вот эта вот блатотень, вот эта вот филологическая, она вам не нужна. Если вы хотите просто жить комфортно в англоязычной стране, а вам это все не нужно. Все это вам абсолютно не нужно. Как мне эта шляпа не нужна для того, чтобы нормально донести до вас эту мысль. И эти очки. То есть я могу вам сказать здесь и сейчас, что... Та филологическая вот эта вот теория, которая вам закладывает в мозги, вас как будто учат разбираться в языке. Мы вот в анатомии своей сильно разбираемся вообще, да? Нет, ну только те, кто медицинский университет закончил там или колледж. То есть, да, и мы часто вот, когда вот ходим, да, вот по улице мы идем, да, we are making steps down the street, мы часто заставляем себя произносить перед тем, как мы пойдем вот эти вот конструкции или говорить вот. Мне надо вот так вот ногу поставить, потом вот так вот, да? Да, есть определенные технологии. Допустим, японцы ходят стопами вовнутрь, например. Они меньше устают, потому что у них нога это крюк. Они вот так цепляются, а той ногой вот подталкивают. И получается, что вы можете идти долго и не уставать. Кстати, хороший способ. Я в свое время освоил. Мне надо было каждый день по 15 километров туда и обратно ходить. Ну, было такое. И довольно-таки удачно, да. Это технология. Простая технология. Вроде бы ходят как обычные люди, но приглядеться, да, ходят стопами вовнутрь и не устает. 25 километров пройдет, не устает. 50 километров пройдет. Ну да, что-нибудь съесть захотелось, так энергия, в принципе, она же тратится тоже. Да. Здесь энергозатраты такие. То есть у вас, мы тратим минимум времени, вы тратите минимум усилий для того, чтобы понять, как устроен весь спектр маршрутов в английском. Текущий момент, там, взял, сфотографировал, там, чпок, там, и получается фотография, да? То есть, я есть делающий на этой фотографии, но то, что я на ней периодически делаю, вы на фотографии не увидите, потому что я могу сделать что-нибудь совсем необычное, что я обычно не делаю, и на фотографии я буду делающий это все, а в жизни не буду этого обычно делать. То есть, обычно отличается от текущего. Все познается в сравнении. Мы все сравниваем постоянно. Кто не использует принцип сравнения, говорит, а вы знаете, выезжайте за рубеж и там поживите немножко среди англоязычных людей, и тогда вы будете владеть английским. Oh, so many times I have seen that failure again. То есть снова прокол. Снова какой-то пробел. Да? Вы поехали. Вроде живете, а английский язык своим не становится. Вроде слова те же самые произносятся. Ну, либо люди подмигивают, либо хихикают. Ну, и вежливо кивают и говорят, да, я тебя понял. Yeah, I can see. I see what you're telling me. I can see it all. Ну, все это, конечно, это вежливость. Просто вежливость. It's politeness. Politeness, вежливость. Вот. Чтобы она была искренней, чтобы вас действительно уважали как собеседника. Вы можете овладеть английским, это легко. It's so very, very easy. Все эти I do, I did, I will do, I will have done, I would have done, I would do, I would have to do, I would have had to do, I had to have had it и так далее.
Все это элементарно. Все это одни и те же ходы. Запомните, реальные события ведут себя вот так. Единица – это настоящее время. Вот первую форму берем из словаря за уши, и все. Двойка – это прошедшее время. А will, которая подсвечивает единицу, то есть будущее делается из настоящего, это реальные события. Дальше идут нереальные, предполагаемые события. Я надеюсь, это не мой электорат там меня поддерживает. Лают какие-то. Наверное, чужой зашел там, в гаражно-строительный кооператив. Хорошо. Значит, подумайте. Всего лишь, вот я говорю, сколько там до августа осталось, до конца августа, а вы уже будете понимать английский, и уже он будет частично ваш. Не откладывайте на завтра. Вот мне постучались люди в Фейсбуке, там несколько человек, и говорят, а как у вас, что там, сколько стоит час, там понятно, это 15 часов, 12 тысяч. Подумайте, это преимущество, это я не гонюсь, видите, я за деньгами не гонюсь, я не стремлюсь вот так вот взять, где-то только деньги заработать и вот так вот взять и спасибо. А теперь мы будем так, ты хочешь заниматься, я бьюсь за ваш результат. То есть, естественно. И моя наглая амбиция заключается в том, чтобы сделать это уже на первых шагах, на самых первых шагах. At the very first steps you are making a progress. That progress. Есть здесь еще такой фактор. Вы пойдете на самые лучшие курсы, там выучите их английский, которым они его видят, да? Я не говорю вам, как я вижу английский. Точнее, я говорю вам, как я его вижу, но я говорю, что это придумал не я. Это не мое видение английского языка. Это просто оригинал. Это просто оригинальное нативное мышление. Когда вы говорите о будущем, вполне логично заглянуть вперед мысленно. Да? То есть абстракция, вроде бы, как дорога времени, но она ведет себя по-своему. Она очень похожа на ту дорогу, по которой вы ездите за рулем. И вы не будете... Вы понимаете, вы можете... По мобильному, там, по громкой связи говорить, например, за рулем, да? Это не будет отвлекать вас от дороги, потому что все на автомате. И моя цель тоже к вербальности вас привести, к такой вот, к автоматизму. Я знаю, что в этом ключе, в траекторном, работают очень мало людей на этой планете для русских, английских. То есть для русскоязычных, английских. Вот таким вот образом преподают. Но моя задача не остаться в вашей памяти. Моя задача, чтобы я ушел, вообще вы меня не помнили, а английский помнили всегда. Не просто помнили, а владели им просто и все. To master, от слова master, знаете, вот MBA, там, Master of Business Administration. Это вот мастер администрирования бизнеса, да, ведения дел. Здесь Master of English Administration. Здесь вы администрируете ваш английский, здесь будет безусловный... идеальный такой перфекционистский тайм-менеджмент с амортизированными опорами в зависимости от ситуации. То есть вы сможете и стилистику менять, все что угодно. Я научу вас читать без словаря. Это прекрасно. Это прекрасно, когда каждые там 2-3 дня мне пишут, я прочитал еще одну книгу, загрузи мне вторую, там и так далее. Это прекрасно просто. Потому что когда человек читает книгу, в которой нет ошибок, он постепенно привыкает к среде, где нет того, что... Вдруг он сделает и говорит, а я же это никогда не видел. Нет. Язык это гибкий. Английский язык очень гибкий язык. It's a very flexible means of communication. So, I'm inviting you to my classes. Для того, чтобы попасть на мои занятия, вы просто можете даже выйти на мою страницу, нажать синюю кнопку Skype QS. Это будет самый кратчайший путь к тому, чтобы мы договорились. Я сейчас уже готов поговорить с вами. Сейчас уже готов обсудить с вами ваш рост, абсолютный рост в английском. Не тот, которого вы добивались какими-то годами, когда без труда там не выловишь рыбку из пруда. Ну давай-ка, давай этот пруд еще льдом покроем специально, искусственно, метровым слоем льда, и будем колотить в него там, и так далее. Но все же просто, я говорю, просто как вода. Вот я здесь много, наверное, воды уже налил. Приглашаю вас на мои занятия. Они индивидуальные, они по 60 минут. Каждый раз в конце занятия вам не надо сразу колотить ваш график, там забивать туда все эти занятия. Каждый раз в конце каждого занятия мы пишем время следующего.
И если вдруг оно не состоится по каким-то причинам, ну, допустим, ну, там, из-за форс-мажорных обстоятельств, никуда ничего не денется. Все обязательно я доведу, потому что у меня есть цель. И цель это не заработать ваши деньги. У меня есть деньги. Я не хочу заработать ваши деньги настолько, чтобы взять и насыпать на горло собственную песню. Потому что мы понимаем, что люди живые, люди смотрят друг на друга, как кто разговаривает, где учился там, и так далее. Поэтому мне очень важно сделать вас профессионалом. И это не просто возможно, это как раз два, три, понимаете? Вспомните, как вы учились водить машину, если учились. Вспомните, как вы учились, ну, я не знаю, там, вилку в левой руке держать, а нож в правой, хотя не очень удобно, правда, по этикету. Ну, как бы вот так вот надо. Потому что левой рукой ножом можно наделать много неприятных вещей и так далее. Хотя 15% чувствуют себя в левой руке как бы более сильными людьми, и это нормально. По-разному. Ну, так, примерно. Я вас приглашаю, в общем, на мои занятия. Вы можете нажать на ссылку под этим видео и просто прийти, поговорить. Мы предварительно поговорим, я посвящу этому делу минут 15. Мы поговорим, и все будет в порядке. Мы договоримся, как это все будет, как вы эти 15 шагов сделаете, и все. То есть 15 ступенек восхождения к высшему пилотажу. То есть я здесь себя ограничиваю во многом, потому что если бы я начал говорить, например, по-английски так, как... это, знаете... Когда говоришь с кем-то, не задумываешься, она речь такая стримлайн, да? Вот, когда высказываешь мысли, которые надо еще и придумать, не думаешь о картинке, да, а думаешь о самой мысли, как ее построить технично. Здесь тоже очень важный рациональный такой вот фактор размышления о картинках. То есть мы картины передаем. Язык это только программный код. И одни и те же картины люди передают разными языками. Чтобы эта картинка появилась в мозгу англоязычного, надо обязательно сказать, там, допустим, ну, что сказать, да, wouldn't it be to me or helping them, could you please help me, ayuda me, por favor, все такие моменты. По-разному, но смысл в одном-то. Вы не могли бы мне, допустим, помочь вот этот чемоданчик передвинуть такой вот туда, куда-нибудь, там, и так далее. Вот. То есть, будет не скучно. Овладейте английским. Будете чувствовать себя at the top of other people speaking English abroad, or who are following you abroad, whom you happen to meet sometimes will... Would you happen to meet people who speak Russian in English words? They are everywhere. Would you happen to meet people who speak decent English? Well, and most of them were born in English-speaking countries. And I say that it's possible not to have been born in speaking English countries, in English-speaking countries, but to be born anywhere you like, but just English is the simplest language in the world. Это рациональное зерно. Мы его загрузим сразу, а проращивать будем 15 занятий. Вырастет, все зацветет, и все будет окей. Everything's gonna be in bloom. Thank you so much for watching this. Thank you. I'm gone. Bye.